Народ, всем привет! Стихия огня снова в эфире. И сегодня в нашем видеоролике мы будем растворять легенду о том, что зуб просто необходим. Да, возможно, может быть, он не помешает в кое-каких случаях, вот. Но у нас вот тут есть камин, видите, я его сейчас начинаю ломать. Вот, мы будем туда вставлять очень старинную чугунную топку такую. Вот, и здесь в этом доме два таких камина, на первом и на втором этаже. Ни в одном, ни во втором нет зуба. Вот, сам заказчик утверждает, что они работают нормально и без него. Я сам еще не поджигал, но у меня тоже есть такие убеждения, что тягу создает именно горячий поток воздуха вверх, а никакой не зуб, ребят. Вот, как бы, да, там по легенде слагается, что его наклон этого зуба, ну, как бы примагнитивает за счет своего наклона зуб, но кто-то мне из подписчиков писал, что изначально зуб был придуман, что когда чистят трубу, чтобы вся эта сажа не разлеталась из камина, а именно падала на зуб. Изначально для чего он был придуман. Вот. И я сейчас буду раздалбывать отверстия для вставления, для вставки чугунной топки. Вот. Но мы, там еще точно такой же целый камин есть, но мы можем запалить или этот, или тот, просто на улице нет дров сухих, ребят, все мокрые дрова здесь на даче у человека. Завтра я привезу специально сухие дрова с собой. Мы запалим и посмотрим, как работает камин без зуба. Ну, а потом посмотрим, что в итоге получилось. То есть мы еще эту топку отреставрируем, которую нам привезли. Вот, вставим, ну и посмотрим конечный результат. Ну, конечно, что пока что временно без облицовки камина. Смотрите, друзья, заглянем в трубу, да. Как вы видите, никакого зуба нет. Схождение не плавная лесенка идет, еще и дырками вниз кирпича, что тоже препятствует. И вон оно, потом видите, как начинает грубо уходить куда-то в сторону эта труба, то есть довольно-таки грубое схождение. И вот завтра попробуем запалить, проверить, как оно работает, даже вот при таких вот сборочных технологиях прошлого, ребята. Без зуба и с грубым схождением. Вот здесь, конечно, в стенах пустоты. Напора, конечно, идет на этих кирпичах. Главное, чтобы оно все нахрен не рухнуло оттуда. Что если оно рухнет, теоретически сложить можно, потом заново будет, разобрав, конечно, весь камин. Но практически, если мне переломают руки, я уже потом ничего не сделаю. Ну, ребят, смотрите. Этот заказчик купил такую топку. Она не была использована. Вот, я не знаю, каких это времен, но очень старая. Вот. Она типа новая, не была использована. Ну, конечно, время с ней свое сделало. Я ее завтра отреставрирую. Вот, выведу ржавчину, покрасим огнеупорной краской. И будем туда ее пробовать вставлять. Вот от нее тоже идут комплектующие. Вот. Еще вот такую вот чугунную плиту человек купил. Это мы перед камином постелим. Вот уже, чтобы огоньки туда сыпались. Экран человек не хочет ставить для камина. И поставим вот такую вот плиту. Это вот, наверное, дно от самой этой топки. Вот. Разные топки сейчас чугунные развелись, эти современные. Но такого, я думаю, еще мало кто видел. Что, друзья, вообще изначально я хотел назвать этот видеоролик «Разлагаем легенды о нужде зуба». Так хотел и назвать. Просто показать вам пример, что да, камины могут работать и без какого-либо зуба. Вот. Я здесь, честно говоря, там дровишек наложил, хотел поджечь, но были сыроватые, ну, чтобы проверить тягу, показать вам. Вот, пока стал разбирать дымоход, ну, не точнее не дымоход, а камин был, ну, еще бонусом хотел просто отреставрировать и вставить сюда старинную чугунную топку. Вот, она просто вставляется, как бы там без каких-либо труб, как сейчас современные делаются. Но у нас произошло обрушение дымохода. В общем говоря, ну, я заказчика предупреждал, что там все держится на соплях. Есть риск, что все это может рухнуть. Ну, что говорит, главное, что ты не пострадал, как бы, благо руки целые. И благодаря этому мы все теперь с чертовой бабушки снесем и построим человеку полностью новый камин, но с этой чугунной старинной топкой. Вот, ребят, но у него сейчас есть точно такой же камин, как и этот был, один в один на первом этаже. И все же в течение ролика, я думаю, что мы проверим тягу. И я покажу вам, что все же камины могут работать и без какого-либо зуба. Ну что, ребят, у нас ВДшка, преобразователь ржавчины, обезжириватель, огнеупорная краска, разобранная наша эта древняя чугунная топка. Сейчас мы будем заниматься ее, так сказать,
реставрации. Приведем ее в должный вид перед тем, как устанавливать. Соответственно, ржавчинку мы сейчас все зачистим изначально. Потом вскроем преобразователем. Во все, где у нас резьба и болты, зальем еще ВДшечки. Вот. Ну и, соответственно, покрасим мы, и потом уже только будем устанавливать и облицовывать. Кстати, вот видите, печка, друзья. Вот пошли дымоходы от печки. Вот мы идем на второй этаж, и это вот идет дымоход от печки. И к нему подсоединяется, уже к этому же дымоходу подсоединяется сам камин. Вот. Конечно, если затопить сразу все, и печку, и камин, ну, дымоходик маловат. Для печки, может быть, и сойдет, вот. Но, в принципе-то оно работало, работать и будет. Ну, вот, конечно, для такого двойного сооружения, блин, по-хорошему бы чуть больше, но, видите, дому, наверное, лет 50 заказчику достался от родителей. Родители его только лет 20 назад купили. Вот. Сколько его лет назад строили, непонятно, как бы довольно-таки старый очень дом. Вот. Ну, тогда, когда строили, немножечко, ну, кое-чего, возможно, не понимали, потому что мы сейчас и в наше время чего-то можем не понимать, потому что у каждого печника свои взгляды вообще на все это. Вот, кто-то, многие не согласны там с моими конструкциями, я не согласен с какими-то другими. И вот, ребят, точно такой же камин, как мы разломали там наверху, да. Вот, то есть здесь тоже нет зуба, очень грубое такое схождение, так же, как и там. И вот на этом мы вам продемонстрируем все же, то, что ну, зуб это не первая необходимость для того, чтобы была тяга и работал камин. Вот, ребята, это вот тот печной комплекс с печкой под казан и двумя коптилками. Вот, есть подробная порядовка, то есть это мы вернулись к этому же человеку. Вот, это вот домик этот, где мы сейчас будем заниматься восстановлением всех этих каминов. И печку тут тоже будем переделывать. Вот, я там пока ломаю старые сооружения, Славона тут столбики кладет. Вот и все, ребятки. Демонтировал я до основания. Вот. Там вот если видите дымоходик черненький, все там было лопнутое, он потолок черный. Вот. Туда дымило, это даже пожароопасно, когда вот такие дымоходы лопнутые. Хорошо, что все рухнуло. Сделаем человеку нормальный новый камин. Вот столько вот у нас тут добра всякого на забутовочку. Вот. Ну, фактически второй день подошел к концу. Единственное, что сейчас я там после обработки, может быть, покрашу еще топку сегодня. Ну вот, ребята. Возобновили все элементы. Красивенькие теперь. Как с конвейера, как говорится. Идет третий день работы, ребят. Вот. Я сделал формировочку. Все, позагонял все это в стены. И теперь у нас будет небольшая плита, которая растянута будет на стенах. То есть мы сгрузим, да, сбавим нагрузку. Хоть здесь и под этими кирпичами, которые остались, тоже как бы залита вроде как плита. Вот, вот говорит заказчик. Но наша конструкция будет чуть сложнее, чем та, которая была. Поэтому я подармировался. Вот, и, естественно, будет лучше и надежнее. И, соответственно, здесь оно было сделано еще без перевязки со стеной. А мы еще будем привязываться со стенами. Вот, и тоже тем самым уберем немножечко нагрузку. Вот, ну и, соответственно, в случае чего еще не отвалится от стены. Как бы перевязывать желательно. Но вот в прошлом, видимо, не предусматривали таких технологий. Ну что, первый ряд готов. Сейчас сделаем такой же второй. И тогда уже вставляем топку и начинаем ее обкладывать. Ну что, ребята, тогда нам тоже помощник пришел. Он помогает будущий печеник. Установили мы топку. Все выкрасили, собрали. Ну а теперь дело просто облицовочки. Ну вот смотрите, я начинаю по кругу обкручивать топку забутовкой. Кладу ее на цементный раствор, но с добавлением огнеупорной смеси. Тут как бы огня не будет, но все равно от чугунины будет передаваться тепло. На всякий случай 1/3 я добавляю огнеупорной смеси. Хотя и на цементе бы тут оно никуда бы не делось. Но скажу вам честно, я один раз видел даже камин. У него топка собрана из старой керамики огнеупорной и на цементный раствор. И нигде ничего не лопнуло, не потрескалось. Там уж точно не будет. Конечно, сейчас у нас что цемент, что кирпич не того качества, что раньше. Вот. Но, тем не менее, были раньше времена. Все, мужик уложил. Мангал он мне показывал свою кабину. Но это лет 30 ему назад его ложили. Вот реально из керамики на цементе вся топка собрана.
Вот, ну тут уже рисковать не будем, прям именно цемент немножко добавляем там. Вот, хуже не будет, так сказать. Завтра, конечно, мы привезем прожектор. Начинает вечереть, света не хватает. Смотрите, да, мы обкручиваем топку. Обкручиваем пока что. Вот. С фасада пойдет просто облицовка. Левая часть остается пустая. Здесь нет смысла ее забучивать. А правую вот здесь над топкой, соответственно, я буду закладывать, чтобы у нас была опора под дымоход. И потом он не рухнул так, как рухнул при изначально, когда мы хотели вставить эту топку. Вот. И слава богу, что он рухнул на самом деле, потому что там был капец полный. Вот. Там не было опоры, его там как-то на попа кирпич ставили, вот такой слой глины старой. И как-то там вот его туда пытались завести. Ну, что-то где-то когда-то, конечно, работало, даже, как говорит заказчик, и не дымило, и без зуба, вот. Ну, вот видите, пока нам не удалось проверить, но все же, я сегодня забыл баллончик газовый для распалки, мы пойдем проверим, как работает тот камин внизу. Хотя он сказал, что тот камин внизу надо тоже будет сломать и построить новый. Привет. Передай подписчикам привет, стихи огня. Привет все подписчики, подписывайтесь на канал. Вот, И все ставьте правильно. лайк. Обязательно, все правильно. И нажмите колокольчик, чтобы не пропускать ролики. Демонтаж не будем считать, где 2 дня пока тут лазил. Пускай будет первый рабочий день, ребят, подошел к концу. Ну что, начался второй рабочий день. Богдан, он там уже режет кирпичи вовсю. Вот. Привет. Я здесь, он загонял штырей везде, в стены. Вот, вся конструкция будет полностью привязана со стеной. Эта стеночка также и с дымоходом, вот, и с штамповкой между собой оно все перевязано. Вот. Соответственно, с этой стороны также. Тут штыри, и тут штыри. Все, идет потихонечку процесс. Поднимаем облицовочку, сзади просто обкручиваем, справа делаем опору под дымоход, ну и все через каждые 3 ряда штырями привязываюсь к стене. И облицовку, соответственно, тоже привязываю к забутовке, которую мы обкручиваем. Потому что слегка она, конечно, нагреваться будет, но выдавить она точно ничего не выдавит, потому что там костер не горит, не будет там такого жара. Вот как, допустим, если бы мы топку делали бы, да, из кирпича. Не передастся так тепло туда. Вот, тем более нам привезли базальтовый картончик. Мы там, где надо, еще его проложим. Вот, и обезопасим от перегрева вот, облицовочку нашу. Ну что, ребят, второй день подходит к концу. Швы еще не расчищены. Вот. Все, обкручиваем топку. Ну, это идет опора под дымоход. Пока все без изменений. Да, и друзья, смотрите, сразу подчеркну один момент. Вот эта топка, лично мое мнение, это не та современная сейчас чугунная топка, вот, где внизу оставляется отверстие, потом вверху в трубе оставляются отверстия для того, чтобы выходил теплый воздух и обогревал. Да я не знаю, это каких-то сталинских времен, если не раньше, очень древняя топка. Тогда таких технологий не было. Это просто декоративная топка, просто вставляется в камин. Это лично мое мнение. Не знаю, может у кого-то мнение другое, ребят, но прежде чем обосрать, да, там сказать, что опять я там нихера не знаю, вы мне видео скиньте, где вы вставляете точно такую же, или хотя бы фотографию, где вы рядом с такой же уже вставленной топкой, вот, а потом поясните еще, что, может быть, я делаю не так, и тогда я как-то буду лояльно относиться к вашим комментариям. То неизвестно кто, неизвестно что пишет, знаете, как плюнул, блин, ребят, ну давайте как-то разумно подходить к делу, как бы. Если какая-то критика, то с доказательствами того, что вы реально соображаете больше меня. Вот, хотя у меня есть 2 видео, где я вставлял современные чугунные топки. Ну, первое еще более-менее. Вот второе мы недавно вставляли с бревном. Там немножко я начитался интересного. Вот, типа пишут, что пройди курсы по вставлению чугунным топкам. А что бывают такие курсы? Вот, но смотрите, я в том видео, да, с бревном, я исходил изначально от пожеланий заказчика. Я сразу говорил, что не надо эту топку вообще вставлять, вот ту, которая у них там была. Потому что им обогрев дома не нужен. Это был там старый камин, который мы разломали, хотя когда с заводской облицовкой, хотя я когда разламывал, я никакой разницы не чувствую, то как я их обкладываю. Потом я пересмотрел в интернете, в ютубе тоже много видео, потому что, может, правда что-то делаю.
Я колоссальной разницы не заметил, кто их как облицовывает, ребят. Там делают и другие, но как бы еще делают не хуже, как бы, понимаете. Да, я керамику окутал базальтовой ватой. Мне главное, чтобы он не лопнул, а им главное, чтобы он просто горел. Им не надо на обогрев. Вот, да, я понимаю, что лучше выбирать для облицовки чугунных топок более крепкий кирпич, типа Танштайн, Гильперпресс, более устойчивый к перегревам. Да, там лучше не ложить базальтовую вату, дабы пускай прогревается камин и дает тепло, как бы. Я это все прекрасно понимаю. Но я иногда, даже зачастую, исхожу из потребностей заказчика, то, что хотят они. Если они хотят, чтобы он просто горел и не лопнул, ради бога, так и будет, ребят. Поэтому вы повнимательнее иногда смотрите мои ролики, что я рассказываю, да, про кого, какие нюансы у заказчиков, а потом делайте какие-то выводы. А то вы можете, знаете, так пролистнуть быстрячком, посмотреть и сделать какой-то вывод, как бы, понимаете, он дебил собрал. Нет, я не из собственных побуждений иногда это все делаю, как бы. Вот, мы делаем индивидуальный подход к каждому клиенту. И как он хочет, так и сделаем. Ну, друзья, третий рабочий день у нас начинается с проверки камина, который без зуба. Вот. Собран, опять-таки, видите, с грубыми перекрытиями, по пол кирпича сход идет. И все нормально работает. Я вам хочу сказать, ничего не дымит. Видно дымок, да? Вся тяга идет в камин. Отличная тяга даже без зуба, реально при грубых схождениях. Попробуем взять побольше палочку какую-нибудь. Видите, как тянет? Так что вот вам вся легенда про необходимость зуба в доме, ребят. Про плавное схождение и все на свете. Да, конечно, с зубом хуже не будет. Чем плавнее сход, все же тяга будет лучше, но, как видите, работает всегда и в таком случае. Молодое поколение уже ложит забутовочку. 12 лет мальчику уже будет кладет. Привет всем. Вот. Мы будем сейчас делать перекрытие на сутом уголке, да, нам надо перекрыть. И у нас здесь небольшое, как округление топки. И уголок не дает сесть. Вот. Ну а мы же хотим, чтобы у нас никакие кусочки не мастерить, соответственно, потому что это некрасиво. Вот, чтобы цельными кирпичами все шло. Я сейчас болгарочкой буду вот здесь вот подтачивать. Здесь это все полностью цельная, залитая металлическая такая большая конструкция. Поэтому если мы снимем здесь даже 2 сантиметра, то это никак на ней не отразится. Ну, в общем говоря, мне пришлось проще было вырезать вот так в уголке, да, и все, теперь топка проходит. Уголок я буду ложить на огнеупорную смесь, и все, что будет соприкасаться с уголком, тоже суффикс, оно черное, как бы, вот, ну, фактически как раствор, можно для цвета чуть-чуть раствора добавить, вот, и тогда как бы цвет можно не поменять. Просто есть огнеупорные смеси желтые, соответственно, если вы ложите на цементный раствор, то ну, цвет шва может отмечаться, там может как-то или подкрашивать, или я не знаю, уже как-то выходить из положения. Вот, и, соответственно, сейчас между чугунной топкой еще и уголком, и тоже еще проложу базальтовый картон. Вот, и, ну, как показала практика, даже на цементный раствор я раньше ложил, не подрывает, почему-то не лопается. Хотя, опять-таки, наверное, смотри, как перегреть, как говоря. Если при аккуратном использовании ничего не будет. Но на огнеупорную смесь можете смело ложить. Она как пластилин действует. То есть уголку будет куда расширяться на ней. Смотрите, дальнейшие действия. Я взял, вырезал кусочек хороший. Проложил над топкой. Сейчас положу сюда уголок и окутаю его полностью. То есть я его фактически защищу вообще от какого-либо перегрева даже. И вот сюда вот его заверну. Потом проложу кирпич, и между уголком и кирпичом тоже будет прослойка базальтового картона. Но сам кирпич именно на низ я буду клеить на огнеупорную смесь. Ну и вот, ребят, под нивелирчик прокладываем аккуратненько на огнеупорную смесь. Соответственно, в середине я чуть-чуть самые кирпичики подрезал, чтобы они легли, потому что у нас там округло что-то осталось. Ну вот поверх всей длины я кладу штамповочку, ребят. Вот. И, соответственно, можно и ну, я всегда все перекрытия над топками в 2, в 3, можно и в 4. Здесь чем лучше свяжете, хуже не будет. Видите, загнул базальтовый, то есть у нас весь уголок, все зазоры между металлическими нашими предметами, все защищено базальтовой ватой. Вот. На уголок огнеупорная смесь. Малой красавчик ложит забутовку. И все, мы приподнялись чуть выше топки, ребят.
И сейчас я плавненько буду сходиться на сечение 27×14. Вот такая вот у нас задвижечка. Не было задвижки, вставим задвижку человеку. Вот. А потом, как мы после вот этого сечения, да, здесь сечение еще меньше. Дело в том, что и мы уже тогда будем сходиться именно вот на это. Здесь где-то, не знаю, наверное, 14×14, где-то так. То есть дымоход вот под печку, под казан, то, что надо. Ну, для камина маловато, конечно. Ну, как видите, все равно работает. Хоть есть и нарушение сечения, но оно работает, ребят. Вот внизу мы сегодня подпаливали, вам продемонстрировали. Вот здесь, ну, топка примерно таких же размеров, поэтому тянуть оно будет, никуда оно не денется. Короче, далее. Когда, наверное, делались такие топки, не подразумевалось, что будет когда-то облицовочный кирпич, забутовочный, шамотный, все делалось из одного, и хорошо, если он был, как бы. Вот, соответственно, но тут-то у нас облицовка отдельно, а сходиться труба к дымоходу будет отдельно, и нам уже надо разделить. Ну, я опять-таки делаю из своих, ребят, соображений, да, как это у меня в голове складывается, данный проект, как бы. Вот, здесь мы, вот у нас проложено, да, на 100-м уголке облицовка, все защитили. Дальше, на ряд выше, я положил 2,25 тоже на огнеупорную смесь, нарезал вот половинками. И можно было какой-нибудь положить 50 и немножечко скосить его. Но я все же выбрал здесь понадежнее опору с двух сторон, чтобы оно было пока что без скоса, ребят. Что сейчас в следующем тоже будем задавливать, ну дабы оно туда не завалилось ничего. Вот решил я сделать еще лучше одну ступеньку, страшного ничего не будет, как я вам уже продемонстрировал вот на том камине, да, сегодня, что вообще с грубейшими сходами и все работает идеально. Да, думал, может быть, сделать какой-то тут зубик, но если его сделать, просто у нас портала не остается и все. Дыму некуда будет идти, тут я посчитаю, что я им сделаю только хуже. Все, сейчас этот ряд, он пока что будет идти все время ровным, вот. Пока мы не выйдем за топку. А с левого ряда начинаем потихонечку. Я сейчас буду зарезать. Вот я нарисовал линии, две идут к дымоходу, да. Вот. И, соответственно, по ним сейчас будем приблизительно выберем градус, да, какой нам нужен. И будем зарезать кирпичи с левой стороны, также и с правой. И потихонечку уходить. Ну вот, продолжаем. У меня срез получился, то есть я подрасчитал, сколько у меня по градусу. У меня срез получился 5 сантиметров с бока. Вот я срезаю и идем. Это и эта стеночка пока остаются ровные, то есть сделал единственное, что чуть-чуть шире, там у нас все уголки, то есть не давало. Сейчас немножко расширил, чтобы была более хорошая опора. Здесь перевязываем штамповочкой. Тут пока что оно перевязывается кирпичом. Единственное, что здесь вот я чуть-чуть подтачиваю кирпич, да. Мы здесь есть небольшой у нас плавный сход, но пока менее плавный. Здесь мы больше сходимся, там где-то сантиметра 1,5 я стачиваю. Здесь по 5 уходим. Вот, но как мы только сойдемся на нужное нам сечение, тогда я их уже поведу вровень. Вот, но пока что вот правая стена фактически идет ровно. Чуть-чуть я стачиваю уголки всего лишь. Вот и все, как мы выйдем только на нашу задвижку, вот, вставим ее и потом уже поведем их одинаково. Да, и соответственно тут я уже все кладу чисто на огнеупорную смесь. Что там вокруг топки, если там у нас сама топка защищает, еще базальтовый картон, то есть там перегрева никакого не будет, я ее чуть-чуть добавлял, то тут уже все, никакой защиты нет, здесь сюда будет даже идти огонь, поэтому тут все чисто на огнеупорной смеси. Вот, ребят, да, дымоходик где-то порватый, мы там до сих пор палим камин внизу с самого утра, прогрелся дымоход немножечко, здесь теплее как бы стало. Ну, воняет дымом, надо разбираться. То ли там он где-то от воды потекло, потрескалось, либо где-то там внизу под плинтусом. Ну, дымок стоит. Внизу вообще все отлично. А вот на второй этаж поднимаешься, воняет дымом. Соответственно, где-то в дымоходе щель. Что, друзья, товарищи, мы почти на трубе. Еще сейчас мы с фасада чуть-чуть, то есть у нас сейчас цельный кирпич не помещается. Мы сейчас его чуть-чуть подточим. Сдвинем и все. Ну, точнее, он сам выдвинется. Видите, у нас здесь подрубленный. И мы на трубе. Чуть-чуть еще приподнимем. Наверное, завтра ставим задвижку. А может и не завтра. Просто тут дело в том, что нам, чтобы потом войти, ее еще нужно будет к стене развернуть. У нас на камин в углу стоит. Вот. Но чтобы вставить задвижку ровно, и она ровно выезжала, то желательно, конечно, ее вставить, пока у нас труба еще идет ровно. Ну и все, соответственно, плавненько. Теперь мы просто будем... Эта стена и та ровно, а эти уголки немножечко подтачивать. И все ровненько, плавненько пойдет труба в сам в этот дымоход.
Вот он, по фасаду последний элемент. Сейчас вот он сюда станет, и все, и мы на трубе уже. Конечно, я понимаю, что такое чудотворение вряд ли кто-то будет повторять. Но те, кто смотрит мой канал, думаю, интересно будет посмотреть, с чем мы в этот раз столкнулись. У нас каждый раз новые истории. Вот, а здесь мы еще взяли именно тычок. Именно тычок. И вот делаем, выдвигаем полочку. Отойди, лазер, выдвигаем его. Вот под нивелирчик отложить хорошо. Бжик, и все четко. Пошло, поехало. У нас идет 4-й день работы. Я проложил полочку над камином. Еще раз штамповочку туда. Я ложу почаще, хуже не будет. На случай где-то перегревов, либо небольшого просида, где-то что-то, хоть оно все и связано со стенами, все оно еще все будет связано между собой, поэтому хуже, ребят, не будет. Вот, ребят, я здесь выровнял немножко, эти кирпичи срезал, вот, чтобы оно все вровень было, и сейчас будем устанавливать задвижечку нашу. Далее вот я сделал перекрытие. Тут наша задвижечка заезжала хорошо. И все, будем сейчас перекрывать. Ну вот, что у нас получается. Все, плавненько ведем дымоход дальше. Задвижечка работает, нигде ничего не застреет. Вот, сейчас я еще начну этот дымоход. Не только уводить туда, но еще разворачивать вот этой частью к стене. И менять его сечение плавненько на такое сечение, как у нас здесь. В принципе, оно может быть и приблизительно одинаковое, но все равно именно периметр его отличается. Видите, оно поуже, но пошире как бы. И, соответственно, чтобы нам ровно войти, нам надо будет его сейчас развернуть, сделать такое же точное сечение, и тогда уже будем к нему привязываться. Ну вот, все. Движечка наша готова. Да, наверное, кто-нибудь подумает, конечно, по центру было бы лучше, но мне не варик было сходиться к центру, да, а потом уводить. Тут и так дымоход так себе. Пусть лучше темнее, чем ровнее он будет, тем лучше. Далее, да, можно было бы поставить ее туда, чтобы она тут не была бы перед глазами над полкой. Но у меня уже все, я когда выдвигаю, у меня задвижка упирается в этот кирпич. А поскольку мне сейчас надо будет дымоход разворачивать туда, и я его сейчас чуть-чуть сдвину, все, у меня уже задвижка будет упираться, я не смогу. Это тут единственное место, куда в данном у нас случае подходит сама эта задвижечка, ребят. Вот видите, я начинаю разворачивать эту сторону туда, эту выгинать сюда. Уголок, который вылазит, болгарочка, чик-чик, подтачиваем. Вот, хотя мы там сдвигаемся по 1,5 сантиметра. Если, к примеру, вы с таким же столкнетесь, вам впадло вот это затачивать. Ну, можно, если хорошая огнеупорная смесь, которая не отвалится потом, можно чуть-чуть подмазать этот уголок. А можно этого и не делать. Что я вам привел пример, да, на том камине, что вот с такими сходами все нормально работает, тянет. Поэтому тут это мы уже чересчур заморачиваемся просто для таких, так сказать, для правильных видеороликов. Относительно правильных, потому что ну, сколько людей, столько и мнений будет, кто-то с моими мнениями не согласен, как бы, но вы видите, ребят, что иногда в далеком прошлом делали вот вообще не по фэншую, вообще не так, как сейчас, да, принято, тем не менее, все равно все работает. Мы вышли на трубу, все, вот уже вход идет, эта вот дырка осталась, мы ее сейчас сверху просто кирпичами перекроем, и все в 2 ряда. Ну что, все, наши трубы соединены, ребят. Смотрите, здесь после задвижки тоже я ложил уже фактически на цементный раствор, но с добавлением огнеупорной смеси. Над топкой вот здесь, где у нас будет ну, основной жар, там чисто огнеупорная смесь была. Вот, ну, конечно, по-хорошему можно было бы сейчас сразу проверить, потому что облицовывать или нет, как оно. Но если тут старый камин нормально работал и нижний нормально работает, то я думаю, в принципе, никуда оно не денется. Я опять газовую горелку домой отвез сегодня, хотя это зря сделал, тут ни спичек, нифига на даче нету. Вот, ладно, пока время осталось, будем поднимать облицовку, осталось тут совсем немного. Не знаю, рядков, наверное, 10-12, в каждом по 5 кирпича. Ну, сегодня, конечно, уже не будем усираться заканчивать, завтра уже доделаем, дождемся хозяина, проверим. 4-й рабочий день подошел к концу, если не считать 2 дня, которые ушли на демонтаж. Что, ребят, начался 5-й день работы. Мы решили начать с проверки камина. Дрова сырые, еле-еле разгорается. Сейчас разгорится. Попробуем достать палочку, посмотреть, дымит что или нет. Но я думаю, что видно и так, что никакого дыма нету. Ничего не воняет, все идет в топку. Ну, потихоньку
потихонечку разгорается. Задымлений никаких. Дрова мокрые, дымоход, конечно, со вчера тоже мокрый. Видите? Все тянет в трубку. Что, ребятки, кладочка закончена. Закончена. Камин горит с утра. Отлично пройден тест-драйв. Сейчас уже где-то часа, наверное, 2-3. Вот. Все отлично, короче говоря. Но сейчас мы еще будем вырезать полы, делать тут, вставлять, в общем говоря, вот эту черную плиту чугунную. Вот, перед камином, это вот чтобы туда падали угольки. Но это было, ребят, не в комплекте с этой топкой. Это заказчик искал древние предметы на Авито, все по отдельности. Малой Красавелла работает, не покладая рук. Не забывайте подписываться. Что, ребятки, так романтично работать под камином горячим целый день. Вот я сделал опору под вот эту плиту. Вот, сейчас мы вырежем пол. Не знаем, что там под полом. Естественно, придется подливать, наверное, что-то. И будем садить эту плиту сюда, и на этом работа будет окончена. Тянет как зверь, просто прогрелся вообще. Как бы на холодную, мокрые дрова. Холодная труба еще была. То есть, вообще работать не должно. Работала. Сейчас прогрелся, он аж свистит. И вот напишите мне в комментариях, как бы, в чем нужда-то зуба, по сути. И вот люди пишут, что без него вообще никуда. Там уже есть те, кто придумал по 3 зуба на одном, как бы, мангале или там в камине. Ну, честно говоря, я не понимаю, как бы, зачем столько, да и вообще. Может быть, он, конечно, не помешает, хуже с ним и не будет, но, как видите, ребята, без него работает все очень хорошо. Вы знаете, ребят, я изначально хотел видеоролик назвать что-то связанное с зубом, разлагаем легенды, да. Потом думал назвать именно уже порядовочка камина, вот. Теперь все уже назовем. И порядовочка камина с древней чугунной топкой, ребят. И плюс разложение легенды о необходимости существования зуба. Все, вырезали доски. Теперь их сразу в камин. Хоть сухие дрова у нас теперь появились тут. Вот. Ну и что, сейчас будем прокладывать эту площадочку и ложить плиту уже тут. Ну что, друзья, вот мы положили эту замечательную древнюю чугунную плиту на этот пьедестал у этого камина. И наш проект подходит к концу. Что, друзья, ну вот и подошел к концу наш этот видеоролик. Кто не подписался, обязательно подписываемся. Ставим лайки, ребят. Кому не нравится, можете даже ставить дизлайки. Пишите комментарии, и хорошие, и плохие. Ну, плохих хотя бы там поясняйте, почему вы так или иначе думаете. Хорошие всегда приятно читать. Плохие тоже хорошо продвигают мои видеоролики, но они меня просто иногда оставляют в непонимании. А как же так? А что человек-то лучше, просто оставил какую-то гадость и все. Ну, напишите вот так и так и так ты делаешь, и может мне чему-то у вас придется поучиться, как бы я, может, даже благодарен этому буду. Ну, я требую пояснения. Все, ребят, еще раз всем спасибо. До новых встреч.